Сейчас, сейчас я тебя тоже в ответ поцелую так на расстоянии. Вот смотри, у вас тоже есть проблемы у вашего фонда, потому что знаешь, без, так называемый безгрешный покой. Да? Я ее на примере своего фонда приведу. У меня бизнес более чем труден для объяснения, почему я этим занимаюсь. У меня бизнес связан с оптовой торговлей продовольствием. Самые лучшие цены на востоке, на востоке Украины, среди них детское питание. Такой вот, очевидный конфликт интересов, понимаете? Из бизнеса, правда, Фран? Конфликт интересов. В чем он заключается? В том, что собирая пожертвования на больных детей, на обездоленных детей, я как бы занимался бы, правильно, самофинансирование собственного бизнеса. И а бизнесмены и другие с ними взятые ищут только повод найти оправдание не участвовать в добром деле. И я должен был решить эту проблему конфликта интересов в корне. И на сайте Фонда доброта написано, что Фонд доброта, всего того, что у него директор, имеет прямое отношение к продовольствию, в частности к детскому питанию, никогда не приобретает на пожертвование детское питание. Хотите жертвовать только в натуральном виде. Я говорю о том, что у вас учредители, насколько мне известно, строительная фирма. И они должны были как-то это отстроиться. Это как подсказка, понимаете? Должно быть отстроиться. Потому что у некоторых найдется оправдание не участвовать в ваших делах на том простом основании, что происходит некое самофинансирование. Вы ведь не заказываете строительство у другой фирмы, не имеющей с вами никаких интимных связей. Так? Да? Трудный вопрос, на него нужно найти хороший ответ. Ответ есть. Простите.